Всем привет, друзья! Как определить, какой подшипник у нас гудит? Вы едете, слышите шум подшипника, особенно в поворотах. Итак, как определить передний, задний, левый или правый? Определяется это, в принципе, на ходу довольно-таки просто. Вы едете, входите в какой-то поворот, или если у вас где-то свободная есть площадка, можете попробовать. Едете, спокойно входите в поворот. Если вы при повороте, допустим, влево, да, слышите, если вой усиливается, то у вас, скорее всего, виноват подшипник именно с правой стороны. Поворачивая вправо, уходя вправо, чувствуете, что вой стал больше, шум усилился, то тогда у вас, скорее всего, вышел из строя подшипник с левой стороны. Передний подшипник или задний у вас гудит, поверьте, это отчетливо слышно. То есть, опять же, если вам не хочется заморачивать, вывешивать колеса, проверять накачение и так далее, поворачивая влево, вы слышите, что у вас подшипник гудит сильнее, значит, у вас правая сторона. Поворачиваете вправо, начинает сильнее гудеть, значит, у вас, скорее всего, подшипник с левой стороны. Вот такой вот простой народный тест, скажем так. На этом у меня все. Всем хорошего настроения, всем добра, всем пока.